научных разработок. В 1960 году университет начал обучение специалистов для иностранных государств. За эти годы подготовлено свыше 6500 специалистов для 120 стран мира. Университет активно сотрудничает в области науки и подготовки кадров со 114 зарубежными высшими учебными заведениями 31 страны мира. Обучает более 1100 иностранных студентов. Организацией процесса подготовки специалистов для зарубежных стран и стран СНГ занимается факультет международного сотрудничества. Также есть магистратура на русском и иностранных языках. Интеграцией иностранных студентов, оказанием содействия в их адаптации к белорусским условиям, а также организацией культурных мероприятий занимается Координационный международный студенческий центр, который тесно сотрудничает с Международной ассоциацией выпускников вузов в Республике Беларусь и способствует популяризации белорусской культуры, знакомству студентов с культурой других стран. Белорусский национальный технический университет гордится качеством обучения, крупнейшими научными достижениями, народными коллективами самодеятельного творчества, спортсменами-победителями чемпионатов мира и Европы. У коллектива университета большой творческий потенциал вчера, сегодня, завтра. Найдите свою дорогу. Осуществите мечту по велению души и сердца. Уверен, связав ее с нашим университетом, вы получите гордое звание «Выпускник БНТУ», снискавший уважение не только в родной Беларуси, но и далеко за ее пределами. Вы приобретете фундаментальные знания, соответствующие самым передовым мировым достижениям инновационной технической мысли. С этими знаниями вы будете способны выдержать любую конкуренцию, сделать успешную карьеру как в производстве, так и в науке. Поздравляю вас с этим замечательным успехом в начале вашей самостоятельной жизни. Мы также искренне поздравляем за то, что вы стали студентами флагмана инженерно-технического образования нашей страны. Выпускники нашего вуза принимают самое активное участие в развитии реального сектора экономики. Вы стали студентами официально признанного базового высшего учебного заведения стран СНГ в области технического образования. Виват! Политехник! Наши реквизиты. Полина, активист. Тадру Виталий.
Добрый день, наши гости, родители, абитуриенты, коллеги. Сегодня у нас праздник. Праздник мы всегда очень рады гостям в нашем Белорусском национальном техническом университете. И по плану работы Дня открытых дверей мы начинаем нашу пресс-конференцию. Для всех, кто здесь присутствует, абсолютно никаких закрытых вопросов нет. И уж разрешите мне ее, скажем так, открыть. Я первый проректор БНТУ Георгий Александрович Вершина. Поскольку День открытых дверей, я хочу вам представить тех людей, которые непосредственно будут заниматься приемной кампанией этого года. Председатель у нас приемной комиссии ректор Борис Михайлович Хрусталев, академик Национальной академии наук Республики Беларусь. Это в соответствии с положением о приемной комиссии. На него возлагается вся ответственность. Заместители председателя приемной комиссии. Себя я представил. Прошу любить и жаловать. И все вопросы, которые будут возникать у нас для решения задач приема, все мы находимся в главном корпусе на 2-м этаже. Заместитель председателя приемной комиссии, проректор Баханович Александр Геннадьевич, наш молодой доктор наук, в одинаковой степени отвечает точно так, как и я, за приемную кампанию. Вся организаторская работа по работе приемной комиссии, по работе с абитуриентами возлагается на ответственного секретаря приемной комиссии. В этом году приемную комиссию возглавляет у нас Иванов Игорь Аркадьевич. Садитесь, Игорь Аркадьевич, вас все точно изучат в этом году. Работа у вас будет очень сложная, напряженная. Мы чуть-чуть попозже остановимся на этих вопросах, почему. Но здесь же в президиуме с ректората Харитончик Сергей Васильевич, я его представлю, и быстренько проректор наш тоже. Он напрямую, как говорят, не будет работать, но он такой же член по приемной комиссии, как и все. Здесь в президиуме я быстренько пройдусь. Здесь не буду представлять каждого, если у вас возникнут вопросы и слова. Здесь члены приемной комиссии, деканы факультетов наших. Время, чтобы в целях экономии времени, если возникнут вопросы, каждому декану можно будет задать вопрос. Нет никаких проблем. Но хочу еще представить вам одного молодого человека, который прямо вот так с абитуриентами будет работать. Матюшинец, заместитель ответственного секретаря приемной комиссии. Поднимитесь, пожалуйста. Тимур Владимирович Матюшинец. Это в его обязанности вложена вся организационная работа по нормативному сопровождению приемной комиссии, по организации работы с абитуриентами, и фактически по подсчету баллов, правовому точному. Поэтому тоже вы должны это знать. Теперь мы построим нашу работу так. Я расскажу вам немножко о нашем университете. Немного. Я так постараюсь, может быть, образно сказать, что такое наш университет. Затем расскажу немного об особенностях приемной комиссии работы в этом году. И затем мы выслушаем все ваши вопросы и постараемся на них ответить. А чтобы немножко так наполнить всю картину нашей пресс-конференции,
Конечно, сегодня информационные технологии позволяют знать все, и без нас, может быть, без пресс-конференции. Достаточно посмотреть сайты, социальные сети, рекламу и так дальше. Это будет очень неплохо. Но, тем не менее, в каждом конкретном случае, когда идет индивидуальная работа с прямых уст, это уже называется абсолютно юридически выверенная информация. Итак, университет – это единственный в стране университет, который имеет слово «национальный». 54 вуза у нас в республике высших учебных заведений, но именно Белорусский национальный технический университет характеризуется тем, что фактически он отвечает за техническую и технологическую безопасность страны, то есть подготовку кадров для промышленности и ее отраслей. На это возлагается очень большая ответственность. Сами понимаете, что сейчас создается инновационная экономика, и люди, которых мы готовим, наши выпускники, должны соответствовать мировым стандартам. В этой, скажем, грани БНТУ, я сразу говорю, это сложный вуз для учебы. Здесь преподают дисциплины классической техники с применением современной уровня информационных, ну и, скажем, компьютерных технологий. Поэтому учиться, конечно, сложнее, чем в других вузах. Но когда человек получает диплом, этот диплом, поверьте, я ничуть не хвастаюсь, абсолютно годится для работы в любой отрасли и вовсе даже не в технической. Потому что учебный процесс построен так, что молодому человеку даются классические азы, начиная, скажем, от правоведения, от правовых основ и кончая самыми сложными техническими системами. Вуз экстремальный. Почему экстремальный? Потому что есть технари, как мы называем, которые обладают всем запасом знанием, но это люди еще и очень интеллектуально и культурно развиты. Я вам могу сказать, что я понимаю, что там в школах, в колледжах, в лицеях кто-то имеет направленность, кто в музыкальную школу ходит, кто-то на танцы. Так вот, в БНТУ есть понятие такой образовательный процесс, который делится на две части. Это учебный процесс, лекции практические, лабораторные, а есть процесс воспитательный. Так вот, для воспитательного процесса, я вас уверяю, у нас только 6 народных коллективов. Любому есть возможность. Кто хочет в театр, пожалуйста, занимайся театром. Кто хочет в оркестр скрипачей, пожалуйста, оркестр скрипачей. Кто хочет в оркестр народных инструментов, пожалуйста. То есть очень большой охват студентов, которые занимаются народным творчеством, художественным творчеством. Ну а если мы к этому приплюсуем нашу спортивную базу, сегодня у вас там, наверное, была возможность даже сходить посмотреть на наш бассейн, наших спортсменов, то никакого секрета нету. Мы уступаем по спортивным достижениям, по охвату спортивной работы только к нашему профессиональному университету физической культуры. Никогда мы не проигрывали ни в одной универсиаде, ни в каких. У нас есть олимпийские чемпионы. Поэтому вот этот максимум, который делает добро для всей экономики страны, я и говорю, что он экстремальный. Пожалуйста, даже Алферов учился на энергофаке. Так что вот я и говорю, что абсолютно ставьте максимальные задачи и планируете быть нобелевскими лауреатами. А стать нобелевским лауреатом, сами понимаете, в фундаментальных науках – это великое достижение. Не хочу сказать, что там есть и минимумы. У нас 35 тысяч человек на сегодняшний день, студентов, магистрантов, аспирантов. К этому добавляем 10 тысяч, которые обучаются у нас в 8 колледжах, то есть обучающие, не обучающиеся, а учащиеся. И у нас получается на круг 45 тысяч только молодежи. Плюс 5 тысяч работников, город, районный город. И
Мы гордимся этим, что иногда нас называют государство в государстве. Здесь растят очень профессиональные, очень важные кадры. Я вам могу привести море выдающихся выпускников, выдающихся и сегодня, и в администрации президента, и в правительстве, и в государственных учреждениях. Меня пальцев не хватит тут перечислять. Но вот одного я вам человека привел. За всю историю БНТУ здесь училось 8 героев Белоруссии, героев социалистического труда и героев Советского Союза. Эту тоже информацию можно посмотреть, даже есть дважды Герой социалистического труда. Это вот с точки зрения нашей пропаганды, что это за вуз, каким образом. Ну а теперь по самому учебному процессу. У нас 90 специальностей. Ну так бывает 91, 89, все зависит от года приема. Направления, которые здесь у нас есть, это автотракторостроение, машиностроение, металлургия, энергетика, строительство, архитектура, информационные технологии, приборостроение. То есть то, что там перед главным корпусом, перед площадкой говорили, где-то примерно от 70 до 80% мы готовим специалистов для народного хозяйства страны. Всех отраслей закрываются. Преподавательский состав 50 на 50, 50% остепененных, то есть кандидатов, докторов, академиков, членкоров Национальной академии наук. То есть выдерживаем критерии любого технического вуза. Материальная база 360 тысяч квадратных метров площадей. 15 общежитий, 20 корпусов, плюс 8 колледжей со своими площадями, своей материальной базой. Значит, дополнительно материальная база, понятно, что площади, но на сегодняшний день вполне отвечаю за свои слова. У нас имеется уникальное оборудование и уникальные технологии. Вы немножко могли видеть там на выставке, которая позволительно вынести на территорию, то есть, а то, которое в лабораториях, очень драгоценное оборудование, спутниковые системы в геодезии, которые определяются, уникальные микроскопы для нанотехнологий, спортивные, как я называю их, системы, позволяющие физиологически человека определить любое усилие, любую мышцу дать оценку. Совершенно новые системы, скажем, которые сегодня применительны к автотракторостроению. В принципе, основано все сейчас это на информационных технологиях, как говорят, реальной обработке времени и результатов экспериментов. То есть государство примерно на новое уникальное оборудование ежегодно БНТУ дает только на учебное оборудование это 8 миллиардов белорусских рублей. И попробуй их не освоить. Поэтому нам удалось практически насытить каждую аудиторию компьютерной техники. У нас столько работников нету, сколько компьютеров. Но некоторые уже на одного человека 2 компьютера. Но студенты, они ведь народ такой, они со своими уже компьютерами приходят, кто с ноутбуками, кто с чем. Это все увеличение производительности труда. Что с учебного процесса? Я не буду, я проректор, и поймите, что хвалить каждую специальность у меня в задачах стоит. Здесь декан будет каждую специальность свою отмечать. Но специальности абсолютно нужны для страны. Пусть никто не сомневается, распределение в БНТУ абсолютное. Каждый получит рабочее место. 2 формы подготовки – бюджет, внебюджет. Бюджетная форма подготовки, внебюджетная – это выбирать вам. У каждой из них есть свое преимущество, есть свои, может быть, даже недостатки. С точки зрения бюджета, да, это бесплатно, это семейный бюджет, это все в порядке, люди стремятся, правильно делают, но должны понимать наши абитуриенты, что вы будете подлежать обязательному распределению. 2 года должны будете отработать после окончания университета. Кто-то не отработает, будет платить примерно 150 миллионов рублей
по нынешним ценам, то есть возмещать государству. Внебюджетная форма получения образования, она такова, что вы учитесь, обязательному распределению не подлежите, хотя, если пожелаете, это возможно, и получите льготы молодого специалиста, но в своем выборе тогда, куда вам ехать на работу, то ли в Минск, то ли в Гомель, то ли в Россию, то ли в Германию, это уже зависит тогда от вас. Поэтому по-разному подходят родители, по-разному подходят абитуриенты, и то, и другое. Мы примерно принимаем в год сейчас 5,5-5 тысяч абитуриентов. 3 из них – это бюджет, 2000, я имею все формы обучения, и очную, и заочную, всегда заполняются. Есть, конечно, как мы говорим, специальности там не престижные, но, ну, допустим, мы там говорим, ну, кто там литейное производство, вот специальность такая, что там в цеху литейном буду делать. Нету сегодня такого. У нас раньше была мода там, скажем, ну, конкурс красоты, модно всегда там девчат посмотреть, или конкурс парикмахеров. Сейчас проводят конкурсы токарей, ремонтников, литейщиков. Я вас уверяю, если на этих ребят посмотреть, какие там конкурсы и как они проводятся, это компьютер, это молодой человек симпатичный, мгновенная обработка информации и сразу известный человек во всем мире. В этом году WorldSkills проводился, и наши студенты ездили в Бразилию и стали в своих номинациях чемпионами мира. Поверьте, что для молодого человека, который еще учится на 2-м курсе, правда, который окончил колледж, это очень престижно, не меньше, чем все остальные конкурсы, даже Евровидения. Значит, по самой системе этого года приемной кампании, значит, разные есть формы, разные сроки подготовки, это вы посмотрите, но мы стараемся серьезно увеличить сокращенную форму обучения. Этот год, еще, наверное, следующий год будет проходить прием по старой номенклатуре специальностей, то есть которая на сегодня существует. И это будет специалитет, то есть инженер, или экономист, или логист. С 2017 года там поменяется система, вводится новый классификатор. Там будет тройная система, система подготовки бакалавров, это 4 года, 4,5. Система дальше, если бакалавр, то дальше придется учиться наверняка в магистратуре. Ну, конечно, кто пожелает, это еще 1,5-2 года. И будет диплом бакалавра и магистра. БНТУ будет еще одна система непрерывной подготовки, срок обучения 5-6 лет, когда человек будет получать диплом, где будет написано «инженер» и степень магистр. Это все сложные технические специальности. Практически по БНТУ это 70% специальностей. Но в этом году именно будет проходить еще по действующему классификатору. Поэтому бюджет, уже планы приема есть, они утверждены в разрезе всех специальностей. Посмотрите на сайте, пожалуйста. Внебюджет тоже утвержден, и магистратура тоже утверждена. Особенности, которые по приемной кампании. Значит, мы резко увеличили, как я сказал, сокращенную форму обучения. То есть те молодые люди, которые заканчивают колледжи, особенности наши колледжи, которые имеют возможность пойти на сокращенную форму обучения. 4 года. Ну, на год меньше, если это очно-заочная форма подготовки. По очной форме подготовки в этом году сокращенная, это только металлургическое производство, дневная форма обучения. По-моему, мы берем там 25 человек на все колледжи. По заочной форме обучения там 500 человек. Учтены итоги прошлого года, мы немножко увеличили, поскольку по ряду специальностей, энергетики, строительстве и педагогики, там конкурс был 10 человек на место.
То есть, ну, понятно, люди закончили колледжи, уже имеют профессию, могут работать. Конечно, для них очень удобно идти на сокращенную форму подготовки. Вот в этом году она еще увеличена, и уже на сегодняшний день она под 500 человек, там чуть ли не 28 специальностей, по которым мы будем принимать по сокращенной форме обучения. Правила приема изменились очень немного по сравнению с прошлым годом. Они еще окончательно не утверждены, но особенность для нашего университета то, что инженерно-педагогический факультет по своим направлениям педагогики может принимать, ну, как говорят, в том числе без экзаменов, медалистов. То есть там не требуется тестирование. Если у вас серебряная, золотая медаль, спокойно поступаете, скажем, там информатика направления, но я полагаю, что там будет бум, потому что там и без медалистов очень всегда большой конкурс. Это вот одна особенность. Что касается тестирования, оно практически осталось точно такие, как и в прошлом году. Уровень низших баллов, если мы так понимаем, скажем, там, если мы берем физику, там, математику, английский язык, русский язык, уровень баллов остался, как и в прошлом году. Все зависит от первого профильного предмета. По крайней мере, вот такая ситуация, скажем, там 15 баллов, физика, ну, зависит от того, если это первый профильный предмет. Если это второй, значит 10 баллов. Минимальный уровень, который предел не проходит. Может быть, еще какие-то уточнения будут, но уже эти правила сформированы. По сокращенной форме обучения, значит, мы имеем то, что абитуриенты сдают только один тест. Это русский или белорусский язык. Если они с одним тестом, значит, дальше они продолжают сдавать здесь у нас экзамены по профильным предметам. Если это, скажем, там творческие специальности, то это будет предмет творчества. Если это технические другие специальности, значит, это будут профильные 2 экзамена. В зависимости от специальности они разные. В основном это материаловедение, информатика, но есть и другие. Это тоже можно посмотреть. Но выгода в том, что, конечно, русский или белорусский язык легче получить нижний уровень пределов и дальше уже участвовать в конкурсе на сокращенную форму обучения. Что нас отличает? Значит, у нас есть военно-технический факультет. Здесь начальник военно-технического факультета Николай Михайлович Телевончик. Разумеется, в этом году прием там 100 человек. Уже план тоже утвержден. Но особенность военно-технического факультета такова, что не только он готовит профессиональных военных. Он готовит еще младший сержантский состав из тех людей, которые учатся у нас на других факультетах, и готовит офицеров запаса. Значит, в этом случае получается, что человек, который прошел военно-технический факультет, значит, если офицер запаса, значит, в армию может быть призван только по контракту, как таковой. Если младший сержантский состав, значит, служба в армии резко уменьшается в данном случае. Поэтому ребята с удовольствием идут, там тоже очень большой конкурс для того, чтобы пройти на подготовку младшего сержантского состава и офицеров запаса. Это мало таких вузов, их немного в нашей стране, но мы гордимся нашим военно-техническим факультетом. Такая особенность. И последний момент, конечно, в большей мере агитационный с точки зрения учебы. Я бы хотел сказать, что в государстве есть постановление правительства. Тот, кто поступает на платную форму обучения, значит, имеет возможность перейти на бюджет или получить скидку. Значит, стоимость обучения мы уже не меняем год. Мы понимаем и сложившуюся практику в стране, небольшие трудности в экономике. И с этой точки зрения, как говорят, никогда не были рвачами БНТУ и не будем, да и остальные вузы. Но стоимость обучения там немножко колеблется, примерно от 17 до 22 миллионов в год.
Ну, если, скажем, это архитектура, это самая дорогая специальность, другие специальности пониже. Но, тем не менее, для наших абитуриентов там есть постановление правительства, которое говорит, если проучившись 1 год, человек молодой имеет 75% девяток и десяток, участвует в общественной жизни и научно-исследовательской работе, он имеет полное право участвовать в конкурсе на перевод на бюджетное место. Всегда бюджетные такие места в БНТУ есть. Небольшое исключение архитектурный факультет составляет и ФММП. Там 2-3 человека появляется, но а остальные факультеты фактически кто пожелает, тот и переведется. А вот если, скажем, 50% девяток и десяток, общественная работа, научная работа, ну и оценки еще не ниже 6, то тогда человек получает скидку. Эта скидка зависит от среднего балла, и 60% составляет 40 и 20. Вот такой стимул, он довольно серьезно, примерно скидки представляем мы где-то 240-250 человек в год, а на бюджет переводим в год где-то 54-55 человек. Поэтому это кто будет учиться на платном, такая возможность тоже присутствует. Ну и последнее, чтобы не затягивать, скажем, всю нашу конференцию, с точки зрения, что абсолютно новое в этом году в БНТУ. Значит, абсолютно новое вот что. Все студенты будут иметь возможность, если пожелают, но за деньги изучать китайский язык. Вы знаете, что в Республике Беларусь идут огромные инвестиции Китайской Народной Республики. И строительство Великого Камня, и Шелкового пути, очень много инвестиций частных. У нас в университете создан Институт Конфуция по науке и технике. И идет профессиональное обучение китайскому языку. И скажу, что вам не очень-то и дорого там. Совсем. Поэтому такая возможность есть. Это абсолютно новое. Второе. Поскольку с 2017 года вводится Болонский процесс, то есть мобильность студентов имеет полное основание и полное основание профессорско-преподавательского состава. Студенты будут иметь возможность учиться здесь и одновременно могут будут выезжать, продолжать учебу, потом возвращаться по договоренности в любую страну, где подходит специальность. Они и сейчас выезжают, и сейчас даются деньги государством на такую студенческую мобильность. Поэтому если человек будет хорошо учиться, он спокойно, обучаясь или на студента, или магистранта, может выехать в Испанию, семестр поучиться, посмотреть, как там, возвращается и продолжает учебу. Это тоже абсолютно новое на сегодняшний день. Третье. Что такой критерий, нюанс вводится? Сейчас в университете будут создаваться как электронный кабинет абитуриента, так и электронный кабинет выпускника. Ну, по абитуриенту это наше желание отобрать все сливки, самые лучшие людей, скажем, которые хотят получить техническое образование. А вот с точки зрения кабинета выпускника электронного, это значит, что вас будут знать не только, скажем, город Минск, Республика Беларусь. Достаточно будет войти в этот электронный кабинет с любой точки мира. То есть любой потенциальный покупатель будет отслеживать, как вы учитесь, как вы ваше поведение, подходите вы, не подходите. То есть информационные технологии получаются, и мы свой товар хочем и покажем всему миру. Это в обязательном порядке. Вот такая, скажем, логический, может быть, мой вход вступлением. Вот я не все характеризовал, потому что там 17 факультетов. Если мы говорим, что у нас там колледжи, завод свой, который самые научные разработки выполняет, аспирантура, магистратура, НИЧ. То есть все, что в районном городе есть, у нас есть и даже более. У нас даже есть свой студенческий санаторий-профилакторий на берегу Минского моря. Правда, студентов туда иногда чуть ли не силой приходится загонять. Они не хотят подлечиваться, они хотят только на дискотеки ходить.
Но, тем не менее, мы иногда и это не злоупотребляем, но, как говорим, направляем, потому что там и медицинское обследование, и уход, и вы не поверите, путевка туда стоит 4,5 миллиона, а студент платит только 200 тысяч. С полным питанием, с полным медицинским обеспечением, даже автобус от университета всех берет, завозит и к занятиям привозит. То есть вот это такой маленький нюанс. Ну, а все остальное давайте уже, наверное, в ходе конференции. Я не знаю, так, Институт Конфуция у нас есть, мы ему представим это слово. Что касается бюро обменов ДААДАТ, я не знаю, в зале присутствует или нет, но если пожелают, это у нас есть такое бюро обменов ДААДАТ, где можно изучать немецкий язык и то же самое выезжать в Европу по обмену по проектам, в том числе Erasmus Mundus. То есть, хочу сказать для вас, я сам оканчивал БНТУ, оканчивал машиностроительный колледж. Никто не пожалеет, если пришли с чистым сердцем учиться, получите диплом и будете в своей жизни всегда довольны. Это я точно знаю, поскольку сам я был сельский парень, никогда не думал, что сегодня там буду первым проректором и вот выступать перед вами. А жизнь сказалась вот так. Так что с вас вырастут после окончания очень толковые руководители, директора заводов, проректора, ректора, члены правительства, премьер-министры. Это образование позволяет занять любую нишу в любой сфере деятельности. Вот, пожалуй, все, что я хотел вам сообщить. Теперь, наверное, поступим так. Мы ответим на любые вопросы, которые вас интересуют. Если можно, я к своим коллегам пойду за трибуну, точнее, за стол. Так мне будет, наверное, удобнее. Хорошо? Хорошо. Давайте начнем с вопросов. Дальше уже пояснится, может что-то и детали какие-то вылезут более-менее понятные. Вопросов нету. Ну тогда, если вопросов нету, я Наталью Петровну попрошу. Вы? Ну, вон Наталья Петровна у нас расскажет, как готовиться, чтобы тесты на 100 баллов сдать. Да, туда. Добрый день, уважаемые друзья, уже буду называть, потому что мы вас ждем здесь, значит, уже надо становиться друзьями. Я директор Института интегрированных форм обучения и мониторинга образования. В нашем институте мы в основном занимаемся довузовской подготовкой. Поэтому я бы хотела вам рассказать о тех формах работы, которые мы применяем, чтобы к нам приходили подготовленные к учебе абитуриенты. Вы по возможности воспользуйтесь этим, расскажите вашим друзьям, коллегам, родителям. И если кто-то еще учится в 10 классе, то предложите обратиться в наш институт за помощью, чтобы централизованное тестирование вы все сдали, как уже говорил Георгий Александрович, на 100 баллов. Значит, какие у нас есть формы работы? Прежде всего, подготовительные курсы. Есть двухгодичные. Например, если сейчас кто-то в 9 классе учится, то может прийти к нам в следующий учебный год и записаться на двухгодичные курсы, на которых вы можете проходить те предметы, которые потом будете сдавать на централизованном тестировании. Есть 8-месячные курсы для 11-классников. Начинают работу с октября и по май. 5-месячные курсы с января по май.
трехмесячные и краткосрочные подготовительные курсы летом. Вот те, кто поступают на творческие специальности, на архитектурный факультет, они могут пройти обучение с 20 июня, например, этого года, и 3 недели на базе нашего университета предоставляется общежитие, и эти ребята могут ознакомиться с теми материалами, которые они должны потом столкнуться на вступительных испытаниях по творческим предметам. У нас есть подготовительное отделение. Ну, допустим, кто-то из вас не хотелось бы, чтобы не получилось у них в этом году поступить в вуз, но бывает такое. Вы можете обратиться к нам за помощью и поступить на подготовительное отделение, которое также 8 месяцев, с октября по май, осуществляет подготовку по 3 направлениям: инженерному, экономическому и архитектурному профилю. Только по тем предметам, которые вам понадобятся на вступительных испытаниях, будут проводиться занятия по дневной форме обучения. И также предоставляется общежитие этим ребятам, а мальчики освобождаются от армии на этот срок. Вы можете обратиться также к нам за помощью, если кто-то из вас хочет заниматься научно-исследовательской работой. Наши преподаватели, наши педагоги могут предоставить вам лаборатории, темы, по которым вы могли бы с ними работать, и затем участвовать в конкурсах, которые мы проводим на базе БНТУ. Республиканский конкурс «Техноинтеллект» научно-технического творчества учащихся уже 7 лет проводится на базе нашего университета, и ребята, которые участвуют и побеждают в этом конкурсе, пользуются небольшими льготами при поступлении в БНТУ. Поэтому мы ждем вас, и если есть какие-то вопросы, пожалуйста, можете мне задать. Пожалуйста. Запись на краткосрочные курсы будет осуществляться с 20 июня. Ну, с 1 июня вы можете позвонить там, но приехать и оформиться с 20 июня. То есть занятия с 20 июня? 21. 21. Понятно. Пожалуйста, еще вопросы? Ну, пока нету, присядьте. Спасибо. Наверное, еще зал не расшевелился. Значит, я немножко дополню, чтобы вы некоторые особенности, которые я с трибуны не говорил. Здесь было упомянуто слово «общежитие». Значит, делаем так, уважаемые молодые люди и родители. Значит, что касается с общежитием, в БНТУ еще за этом году будет проблема. Поскольку у нас обеспеченность общежитием 62%. То есть 38% мы не можем удовлетворить, а это, как правило, ребята из Минской области. У нас примерно с Минской области чуть ли не поступают, чуть ли не 50% молодых людей закрывают. Значит, строится китайцами одно общежитие на 1000 мест, но оно только будет в 2017 году. Но мы делаем так, чтобы вы были уверены, всем студентам первого курса в течение первого года обучения будет представлено общежитие. Кому-то сразу на ряде факультетов, я не говорю о льготникам, льготники там сразу дается общежитие, тут даже вопросов нету, но в течение, как самые последние штрихи, кому мы представляем общежитие, это как только проходит первая сессия. Вот первая сессия завершается, это 25-30 января, и все первокурсники будут жить в общежитии. Второе. Тестирование. Я специально хочу 3 аспекта. У нас тестирование проходит более 3000 человек по всем предметам, которые нам характерны, и даже еще другим. Но я заранее, вот вы собрались, пришли, публично поясняю. Первое. Ни в коем случае не берите шпаргалок на тестирование. Это абсолютное удаление. Поскольку все сейчас делается на видеозапись. Второе. Не берите с собой телефоны и другие носители информации, потому что это удаление, и год пропал. Ни в коем случае.
И третье, конечно, не забывайте паспорт. Вы можете забыть сертификат, точнее направление на тестирование, но забыли или перепутали. Вам сегодня математика, а вы взяли с собой физику. Так вот, если вы паспорт забыли, все, вас никто не пустит на тестирование. А вот если вы забыли направление, пропуск, то вы подбежите туда же к нам, БНТУ, на второй этаж вам выпишут дубликат. Ну и четвертое. Никогда не опаздывайте. Никогда. Как скроют конверт, все, вас в аудиторию никто не пустит. При любых других обстоятельствах, что у вас там нельзя в гардероб сдавать ваш телефон, он там 3000 баксов стоит и все, эти обстоятельства не считаются. Вы должны зайти в аудиторию только со знаниями и с ручкой. Все. Больше ничего. Как говорят в анекдоте, из одежды один меч. Больше ничего. И четвертое. Что касается приемной кампании. Но все сидят в интернете и смотрят, на какую специальность, кто подал, кто проходит, не проходит. А в некоторых даже есть программы, которые вычисляют, пройдет, не пройдет. У нас в основном конкурс по группе специальностей. Есть и по одной специальности, но есть и по группе специальностей. По группе специальностей только программа позволяет вычислить, кто проходит, кто не проходит. Все ждут последнего дня. Не ждите. Все равно не удастся попасть, как говорится, то, что что-то выиграть. Вы лучше сразу ориентируйтесь по душе, куда хочу. Ректорат даже пойдет на то в данном случае, но не получается у вас, видите, что вы не проходите, идите на другую специальность. Проучитесь год, вот сидит ректорат, мы вас переведем на ту специальность, на которую вы хотите, если вы хорошо учитесь. После первого года это допускается, такое право в ректората есть. Но для этого надо хорошо учиться, и все. Один декан будет уговаривать, что останься, ты учишься только на 8 и 9, а другой декан будет говорить, не, этого хлопца и девчонку я заберу себе. Но это разрешается, поймите. Потому что в последний день, в 3 часа, информация в интернете останется, какая она осталась на 3 часа. Все. Никаких изменений в информационных технологиях БНТУ не будет. Будет информация только там, где будет у нас работать приемная комиссия, это главный корпус, там, где сегодня мы начинали наш день открытых дверей. Будет только информация, вакантные места, которые остались. Те люди, которые остались в корпусе, мы их не удаляем. Они могут хоть до 12 часов ходить по этажам, но куда-то документы подать. И будет только написано, скажем, такая-то специальность, есть 2 вакантных места. Но 2 человека в корпусе или 3 подаст на это место, никто не знает, даже я как первый проректор. Я вам открытым текстом говорю и никогда не стесняюсь этого. Да, у меня стоит компьютер, да, я вижу, кто-то проходит, но только в режиме реального времени. И если я скажу какому-то абитуриенту, бежи вот на эту специальность, подавай, и ты пройдешь, то через 3 минуты мой коллега тоже скажет кому-то, бежи туда, ты пройдешь, и никто не пройдет. То есть это игра в одни ворота, не надо ждать. Просто если есть действительно вакантные места, вы видите, спокойно заполняете. Приемная комиссия на месте факультетов, она все подскажет вам. Потому что да, если я, скажем, давно работаю в университете, если в свое время, вот мы сегодня шли сюда и немножко шутили, в свое время конкурс был такой, что проректор от декана прятался. Потому что декан всегда ставил, хочу отобрать самых лучших, хочу дай больше, хочу больше принять и так дальше. То сейчас все наоборот. Сейчас декан от проректора прячется, потому что у тебя не хватает людей, ты не примешь в данном случае, а прием всегда связан и с финансовыми вопросами университета, и со ставками, это довольно сложный вопрос. Поэтому я вам открытым текстом говорю, не все ребята приходят 360 баллов, конечно, он пройдет и выберет ту специальность. А придет 120 баллов, и тут уже... Есть вопрос. Но выбирайте, если человек, я гарантирую, если человек будет учиться достойно, всегда ректорат рассмотрит вопрос о переводе на ту специальность, на которую лежит душа. Но только знания определяют, не связи, не ходатайства, а только знания. Это я вам точно гарантирую.
Вот такой моментик я тоже хотел бы подчеркнуть, чтобы владели такой обстановкой. Все, пока не буду вам задействовать другой информации. Пожалуйста. Значит, будем говорить так. Иван Иванович Шостак человек хороший руководитель колледжа, тем более это наша колледжа. Это в этом году по архитектуре есть проблема. И по строителям есть проблема, потому что в городе резко уменьшилось количество строительных объектов, очень много фирм закрылось. Но есть одно но, значит, на сегодняшний день. Распределение зависит только от руководителя. Если он приложит, как я говорю, руку и мозги, он договорится с предприятиями, с организациями, чтобы всех распределить. Поэтому ваше замечание, мы переговорим с Иваном Ивановичем ровно в понедельник, что у него там творится с ПГС и почему он не устраивает людей. Не будет такое, уважаемые люди, чтобы мы не представили первого рабочего места. За исключением, если вы дальше не пойдете учиться уже к нам в университет. Вы пришли, вы пойдете, вам уже распределение не нужно. Поэтому тут... А вы платные, вы бюджет заканчиваете, да? Только чего, пойдете в БНТУ учиться дальше на ПГС. Если вы хотите в данном случае на заочное, значит, если уже Иван Иванович вам не найдет место, трудоустроить вас в это, по крайней мере, тогда идите, разговаривайте на свободное трудоустройство, чтобы вам денежки не платить. Не дадут. Тогда становитесь частным предпринимателем. Прямо сейчас распределяйтесь к себе и на заочное. Пожалуйста. А целевое направление имеет какое-то преимущество? Значит, что касается целевое направление. Мы очень охотно идем на это целевое направление. Значит, есть такое положение правительства о целевой подготовке. Делается это так. Организации, предприятия, учреждения, к министерству, к которому они относятся, направляют заявки на целевую подготовку специалистов. То министерство обобщает эти заявки и подает в Министерство образования заявку. Вот по таким-то специальностям столько-то человек целевая подготовка. Министерство нам эти цифры доводит в рамках приема, и мы принимаем на целевую подготовку. Что такое целевая подготовка? Целевая подготовка – это прямой договор между заказчиком, и нами, подрядчиком. Срок отработки не менее 5 лет затем выпускника в этой организации. Организация деньги не платит, платит государство, бюджет. Поступление абсолютно льготировано. Если он сдал тестирование, он 100% практически поступит. Поскольку по целевой подготовке редко бывает конкурс. Целевая подготовка конкретно заказывается под конкретного человека. Тут только переживает БНТУ, что он может не сдать тестирование. И тогда получается свободное место. Но по правилам приема мы можем уговорить абитуриента, который не по целевой подготовке, пойти на это место, занять его. А если там будет конкурс на целевой подготовке, они имеют право участвовать и на места не по целевой подготовке. То есть это гарантированное поступление при сдаче тестирования. Приветствуется. Пожалуйста. Не может быть такое, что я один все рассказал и вам все понятно. Есть нюансы, которые... Это мы немножко разбавим... пожалуйста. Подойдите к микрофону, пожалуйста. Хотелось бы уточнить касательно целевого направления. Если целевое направление получил, а потом прошел тестирование,
И можно ли выбрать, подавать документы с целевым направлением или без него? Это только ваше право. Приемная комиссия не знает у вас целевое направление или нецелевое. Вы пришли, подали документы на какую-то специальность, никто об этом не знает. Но другое дело, что вас найдут, потому что мы же потом обратную связь, какая организация заказала и под кого. И потом фамилию дойдем. Но никаких, как я говорю, репрессий нет. Это ваше право. Но у вас изменились обстоятельства. Вы увидели, что у вас баллы хорошие там, или что-то другое. Или в семье что-то. Это вовсе не означает, что вас заберут в армию. Спасибо. Пожалуйста. Так. Виталий Григорьевич. Давайте. Пожалуйста, хоть несколько слов о методике работы Института Конфуция. Ну, Георгий Александрович, наш первый проректор, рассказал и упомянул, как особенность этого нового учебного года, наши абитуриенты, 2016, значит, обучение в Институте Конфуция по науке и технике. Да, действительно, наш Институт Конфуция – это молодой институт, но третий в нашем городе. Два других – это Институты Конфуция имеются в БГУ и в лингвистическом, но наш институт особенный, он единственный, первый в мире и единственный пока в мире тоже Институт Конфуция по науке и технике при БНТУ. Ну, собственно, мы этим гордимся, и это налагает, так сказать, особые обязанности и обязательства, так сказать, перед университетом и перед студентами. Дело в том, что в нашем институте могут обучаться студенты как нашего университета, так и университетов города. Но что я хотел сказать, что мы вот сейчас, пользуясь этой возможностью, вот, встречи с вами, и спасибо, что нас пригласили. Дело в том, что в настоящее время у нас обучение ведется по 4 этапам, и 5-й этап – это, будем говорить, основной, самый высокий – это обучение техническому языку, китайскому языку. И поэтому мы заинтересованы в том, чтобы молодые ребята, которые поступят в наш университет, чтобы они буквально с 1-го года поступили и в наш институт. Чтобы они прошли все эти 4 этапа и завершили 5-м этапом, это совершенствование китайского языка, то есть уже обучение технического языка. Как уже упоминалось, у нас обучение ведется на платной основе. Это каждый семестр, каждый этап это где-то 2 миллиона. Но для студентов БНТУ делается скидка 1 800 000 стоимость обучения. Вот. Какие еще такие привлекательные моменты, которые хотелось бы сказать сегодня, это то, что наши студенты, слушатели летом могут выехать на летнюю школу к нашему партнеру, китайскому партнеру, потому что наш институт, в общем-то, был создан это в партнерстве с китайским университетом, Северо-Восточным университетом города Шиньяна, и это один из лучших университетов Китайской Народной Республики, входит в 10 лучших технических университетов страны. Вот. Далее, да, обычно эта летняя школа, она представляет собой, что наши слушатели уже, у нас есть небольшой опыт, потому что в прошлом году выезжала наша группа. 3-4 дня ребята проводят в Пекине, знакомятся с Пекином, знакомятся с достопримечательностями столицы Китайской Народной Республики, а затем уже отправляются в город Шиньян к нашему партнеру, где они изучают китайский язык, сдают экзамен, и далее они тоже знакомятся с достопримечательностями этого города. Вот, поэтому, что хочу еще сказать, что наш институт очень активный и уже привлекает к себе внимание, и развивает сотрудничество уже с другими учебными заведениями республики, и благодаря вот нашему институту будет создан, кстати, сегодня уже подходили к нам жители Бреста, спрашивали, а можно ли вот ваш институт, может ли преподавать для брестчан, там,
используя дистанционное обучение и так далее, и так далее. Ну, хотелось бы сказать, что с помощью нашего института вот создан класс китайского языка в Брестском техническом университете. И официально будет открыт где-то в мае. В сентябре в Горках мы тоже открываем класс китайского языка. То есть у нас ведется работа и в городе Минске, в гимназии, в 18-й гимназии города Минска у нас тоже открыт класс китайского языка. То есть мы ведем целенаправленно эту работу и продвигаемся вперед и вперед. Вот, поэтому хотелось бы надеяться, что вот присутствующие здесь, и которые уже сегодня подходили к нашему стенду, подходило очень много людей. Вот, это очень приятно, что очень много молодых людей интересуется Китаем. И это довольно действительно сейчас очень и очень популярно, потому что у нас отношения между нашими странами очень тесные. И это уже реализовывается, вот будет создан индустриальный промышленный парк «Великий камень». И вот в настоящее время мы тоже ведем работу по налаживанию контактов с работниками этого комплекса, этого технопарка. И наша цель – это то, чтобы все наши слушатели изучили, вернее, прошли весь полный цикл. И чтобы наши слушатели действительно овладели китайским языком не просто так для себя, а чтобы китайский язык стал своего рода инструментом, тем инструментом, который будет способствовать тому, что молодой человек найдет свое место в жизни, и он действительно этот инструмент будет использовать дальше, дальше совершенствовать, потому что, в общем-то, если изучаешь или хочешь быть высококвалифицированным специалистом, то нужно учиться всю жизнь. Это касается любого направления, ну, а в том числе, конечно же, и языка. Ну и, пользуясь возможностью, я хотел бы тоже, в общем, пожелать всем успехов, удачи, что вот, нашим будущим абитуриентам, что они придут все-таки, мы их увидим в нашем университете, и очень надеюсь, что вы придете к нам в университет. Да, хотел бы еще отметить, что качество преподавания китайского языка у нас действительно на высоком уровне, потому что преподают у нас это носители языка, в настоящее время это у нас 3 преподавателя, и это китайцы из университета партнера Северо-Восточного университета города Шиньяна. Также у нас директор, есть китайский директор, госпожа Лю. Вот, и, ну, может, вы ее даже видели, вот, которую мы сейчас проводили мастер, так сказать, класс по каллиграфии. Это вот она у нас пишет эти иероглифы, которые на первый взгляд кажутся очень сложными. И китайский язык тоже кажется очень сложным. Но изучая китайский язык, вы научитесь действительно трудиться, потому что это тоже действительно большой труд. В общем, я желаю вам удачи и успехов и надеюсь вас увидеть в нашем институте. Добро пожаловать в наш институт, добро пожаловать в наш университет. Спасибо. Спасибо. Ну, Виталий Григорьевич, сейчас, молодой человек, одну минуточку. Он-то вообще-то в совершенстве владеет английским языком. Но вот 6 месяцев побыл директором института Конфуция, уже изучил китайский. Значит, я без всяких этих самых говорю. Я хочу подчеркнуть, особенно вот здесь для молодых людей. Возьмите за правило, один иностранный язык надо знать. Сегодня без этого будет очень сложно жить. В обязательном порядке. Какой вам выбирать? Любой пригодится. Китайский, японский, английский, испанский. Но это, пожалуйста, вот такое пожелание. Поступите к нам, все возможности есть. У нас есть и курсы английского языка профессионального, есть и китайский язык, любой язык. Но его обязательно надо один знать язык. Это правило из опыта, из жизни обязательно. И такая маленькая ремарка. Как-то ехал к себе на родину, зашел там в магазин один, как раз перед приемной кампанией. 2 ученика школы, выпускника, говорят, куда поступать будешь? А говорит, сейчас посмотрю вот в компьютер, у кого рейтинги вуза наибольшие, туда и буду. Так, и дальше разговор состоялся действительно, они владеют рейтингами. Я вам хочу тоже сказать. Сегодня в мире, в принципе, каждая фирма, там возьмем фирму Bosch, Siemens, там любую, Microsoft, у нас это все в университете есть, и их техника и технология, но есть рейтинги и вузов.
Их очень много рейтингов. Ну, скажем, один из них, скажем, профессиональный рейтинг QS. С точки зрения, в большей мере, все эти рейтинги, это рейтинги для классических университетов. МГУ, БГУ, Массачусетс, Кембридж и так дальше. Но я вам могу сказать, что мы технический университет и мало кому что уступаем. Если берем рейтинг QS, то среди белорусских вузов мы вторые. Первый БГУ, ПНТУ второй. Если мы берем профессиональный рейтинг технических вузов, точнее профессиональный рейтинг европейский, так называемый рижский рейтинг, то на первом месте БНТУ, на втором Витебский медицинский, на третьем БГУ. Если мы берем профессиональный рейтинг Webometrics, это рейтинг сайтовый, но он такой хитрый рейтинг, когда затевает и профессиональное качество, там, публикаций, профессуры и так дальше. Это абсолютно независимый рейтинг, это фактически по информационным технологиям собираем мы. Так вот, у нас то один факультет информационных технологий и робототехники, но мы вторые в республике по этому рейтингу. В данном случае первый БГУ, а второй БНТУ. Поэтому с этой точки зрения, даже в мире, если мы берем там котировку QS плюс 700, 50 тысяч университетов в мире, и входить в плюс 500, ну, наверное, дорогого стоит. Webometrics там у нас 700 идет от этого отсчет. Ну, там они каждый год меняются, потому что я не то, что говорю, что я там горжусь своим университетом, я буду всегда гордиться им. Но я хочу, чтобы молодые люди поступили, закончили и тоже гордились, и традиция всегда сохранялась. Так, пожалуйста, молодой человек. У вас обучение по обмену на всех кафедрах? Вы имеете в виду по мобильности, по проектам Erasmus Mundus, так, по обмену студентов. Значит, здесь на сегодняшний день ситуация такая. В принципе, любой желающий, кто хочет по мобильности, имеет возможность. Потому что я вам нарисую обратную картину. Когда у нас есть деньги бюджетные, и когда нам надо направить людей, то мы с трудом еле находим желающих поехать по мобильности поучиться в Испанию, в Германию, в Швецию. И в основном это связано с тем, что студенты, там есть один критерий, должны знать профессионально язык этой страны. И технически, и другой, то есть профессионально. Поэтому по любой кафедре, по любому направлению есть. В меньшей мере нам дают деньги под экономистов, потому что их очень много, в том числе в других вузах, а под технические специальности всегда есть возможность поехать по обмену поучиться. А если английский? Ну, если у вас английский профессиональный, Европа с английским профессиональным всегда принимает. Это вовсе не значит, там профессиональный язык английский. Так, пожалуйста. Расскажите подробнее о подготовке младших сержантов и... Понятненько. Николай Михайлович, вы и по званию больше, и это самое. Пожалуйста, по военно-техническому факультету. Добрый день, уважаемые присутствующие, начальник военно-технического факультета, полковник Селивончик Николай Михайлович. Да, мы набираем всех юношей после первого курса на военную подготовку. На первый уровень подготовки по подготовке младших командиров. Офицера запаса – это второй уровень подготовки. Идет отбор после первого года, когда выпускной экзамен, и идет отбор уже на офицеров запаса. Методом военного дня. 1 раз в неделю. Что для этих целей надо? Прийти в январе-феврале с любого факультета, узнать, это все можно на сайте, на страничке военно-технический факультет, написать заявление, согласовать с деканом, взять направление, пройти медицинское обследование по месту прописки в военкомате и по количеству баллов по рейтингу за зимнюю сессию вас отберут на военную подготовку. Конечно, желающих очень много. Если брать по прошлому году, то было
лишний плюс 300 человек. Вот. Средний балл проходной у нас с разных факультетов разный, но в основном 6 и выше, после первой зимней сессии. Я ответил на ваш вопрос? Вы набираете всех, кто проходит, или какой-то конкурс? Конкурс я сказал, по рейтингу, да. Всего мы набираем 400 и больше. Ну, от 500 до 400 человек вы берете. За 400 младший человек. Точно цифру я вам сказать не могу. Вот. Ну, в пределах 430, 460, где-то в пределах этих цифр. Первый уровень. На второй уровень набираем 150-180 офицеров запаса по дату. То есть все желающие смогут или нет? Нет, не все. Если средний балл, все желающие могут написать заявление. По рейтингу потом идет отбор. По результатам зимней сессии. По результатам зимней сессии. Если, конечно, молодой человек не справляется по основной специальности, его ДК не отпустит. Даст ему разрешение, но не пройдет по рейтингу. Самое главное, конечно, здесь здоровье. Из всех, кто подает заявление, 30% не проходит по здоровью. В последующем, после проверки на медицинской комиссии по месту прописки в военкомате. Ответил на ваш вопрос? Спасибо. Николай Михайлович, подождите, может еще по военно-техническому есть вопросы? Есть он? Подскажите, пожалуйста, на какие специальности на сокращенный срок обучения очную форму можно поступать для учащихся специальности 2.36.01.32 технологическая подготовка и наладка манипуляторов СПУ, это после колледжа, филиал БНТУ. Именно очная форма сокращенная интересует. Какой колледж у вас? Жодинский государственный политехнический. Жодинский государственный политехнический. Есть договор, значит, металлургическое производство у вас подходит. И все, да? Да, и все. Спасибо. На дневном больше сокращенки нету. На заочное, пожалуйста. Пожалуйста, еще вопросы. Смелее. Чтобы вы были убеждены, что уже 100% все усвоил, все знаю, беру, иду, поступаю. Пожалуйста, ну. Добрый день, будущие абитуриенты, родители, присутствующие в зале. Я думаю, что я предоставлю слово нашему студенту-второкурснику приборостроительного факультета, победителю 5-го республиканского конкурса, научно-технический конкурс «Техноинтеллект», Жарскому Валерию. Здравствуйте. Меня зовут Жарский Валерий, я студент 2-го курса приборостроительного факультета. Да, как заметили, я победил в 5-м конкурсе. 7-м? Да. В 7-м конкурсе. Не, в 5-м. А, Всё в 5-м? Да, короче, благодаря техноинтеллекту я здесь. Я хотел отметить, что БНТУ очень много дает возможностей самореализоваться. Очень много конкурсов, как уже здесь говорили, очень много творческих направленностей и все такое. Как уже заметили, 17 факультетов у БНТУ, да, и какую бы вы специальность ни выбрали, любую могут предоставить. Хотите быть программистом, пожалуйста, идите на ФИТР. Хотите быть точным, любите метрологию, добро пожаловать к нам на ПСФ. Хотите быть как Тони Старк, к нам тоже на ПСФ, давайте. Ну, я же не могу не похвалить свой факультет, верно, да? Ладно, что это я. Ну, я учусь по специальности микро- и наносистемная техника. Я не буду сейчас долго объяснять про это, поэтому загуглите лучше и все. Да, что дальше? Я уверен, среди вас есть много спортсменов, верно? Широчайший выбор, просто широчайший. Я пришел, я вообще был удивлен очень сильно. Любите футбол, пожалуйста, плавание, вперед, карате, добро пожаловать. Ну и что еще в конце хочу сказать, что несмотря на разнообразие всех этих факультетов и их количество, мы все здесь одна большая семья, мы механизм, мы система, которая состоит из таких ребят, как я, и я надеюсь в дальнейшем таких же, как и вы. Поэтому, когда вы придете сюда в сентябре, я надеюсь, вам скажут: добро пожаловать в ведущего вуз страны, добро пожаловать в семью. Спасибо.
Больше агитатор, чем я. Видите, молодец, молодой человек. Его еще приметили еще тогда, да, 2 года назад. Таких ребят достаточно. Вот приходят люди, которые, ну как вам сказать, владеют полностью физикой, полностью математикой, а потом вечером приходишь в оркестр народных инструментов, он еще лучше играет на баяне, чем с консерватории. Вот такой БНТУ, ну вот куда тут денешься? Потому что настолько развитые люди всесторонние, у нас столько конкурсов, смотр там, и МИС, и Весна, и Калейдоскоп, и Видеорадиус. И это делают технари, я иногда это поражаюсь. Причем делают настолько профессионально, что уже начинают чуть ли не продавать, грубо говоря, за деньги свои идеи другим вузам. Это большое дело, большое. Ну, вообще-то это традиция, там говорят КВН, кто где когда, но первым победителем в Советском Союзе КВН командой была команда БПИ. И даже капитан сегодня жив, здоров и возглавляет проектный университет. Жуковский, его фамилия. Быковский, извините, Быковский. Очень известный человек. Поэтому тут кадры еще те. Правда, иногда, я вам расскажу такой случай, и хотели, чтобы сделали вывод. Я понимаю, что на первый курс поступает очень много разных людей. Кто-то приехал с районного города, кто-то приехал с областного, кто-то с деревни. И нас очень волнует вопрос правонарушений. То есть курить, скажем, на территории БНТУ нельзя. А напротив РОВД. Вот они в бинокль посмотрели, что кто-то закурил, и сразу наряд прислали. А это уже правонарушение. Вот на первом курсе все первокурсники, правонарушения это 60% первокурсников. Мы собираем там РОВД, общественную милицию, прокурора здесь. Для первого курса проводим в этом зале беседу, рассказываем, что можно, что нельзя. Все, договорились, все будет в порядке. Все вышли из зала, первокурсники собираются на проспект. Прямо на проспекте пьют пиво и сразу 13 правонарушений. То есть это такой экстремальный вуз, но к нему просто надо душой прилежать. Не все сразу узнаешь. Много здесь и структур, которые помогают, и психологически, и нравственно. Но к этому вузу надо прийти с душой. Это очень хороший университет. Пожалуйста, кого еще вопросы? Пожалуйста. Можно узнать особенности поступления на военный факультет. Когда документы нужно подавать? Заранее или в то же время? Значит, особенности. Николай Михайлович, давайте профессионально, с военкомата ведь начинается все. Если вы желаете стать кадровым офицером, подать немедленно 1 апреля. Если вы желаете прийти на военную подготовку, время есть. Поступить в Белорусский национальный технический университет, стать студентом и прийти сюда на военную кафедру где-то в январе-феврале, подать заявление, взять направление медицинской обеспечения. То есть у вас время до 1 апреля подать заявление в военкомат, не в БНТУ. Отбор проводят военные комиссариаты по районам. Там, где вы проживаете, туда надо обратиться. Там пройти медкомиссию по здоровью, все, и там сформируется дело, которое потом придет к нам в университет для сдачи уже тестирования. Понятно мы объяснили или нет? То есть у вас совсем такой лимит времени, или. Но надо принимать решения. Могу сказать про кадровые офицеры, которые мы готовим. Да. Так, пожалуйста, еще. Я полагал так, что каждый из присутствующих пришел на пресс-конференцию, который хочет задать вопрос. Неужели мы ответили на все вопросы? Уважаемые абитуриенты, гости, родители, большое вам спасибо. Все мы встретимся в приемной комиссии. Мы вам кланяемся. Я поступил сюда 5 лет назад.